Так, господин Ленкявич, услышите ли вы нас? Да, здравствуйте. Да. Ну, на сам прежде всего вы мы хотим поговорить о том, что вы написали в своем Твиттере, о том необходимости... О необходимости серьезных санкций третьей волны, санкций третьего уровня для России, поскольку диалог не удается, и Россия нарушает условия перемирия. В то же время мы видим, что нет даже готовности признать, что Россия действительно берет участие в вооруженном конфликте на востоке Украины. Нет, кажется, единства в Европейском Союзе, возможно, я ошибаюсь. Как быть в этой ситуации? В этой ситуации нужна правда, нужны факты. И я думаю, что тот факт, что одна сторона действительно применяет все усилия для того, чтобы прекратить кровопролитие и как-то выйти на спокойный диалог. Но мы видим вот эту статистику, я думаю, она очень наглядная, эта статистика. И тут так как бы трудно, трудно представить, что ничего не произошло. И должна быть цена, ответственность. Поэтому я думаю, что это тоже такой диалог, скажем, между теми, как вы говорите, которые все-таки еще смотрят на эти вещи немножко через розовые такие стекла. Я думаю, что нам надо действительно принять более, более решительные такие меры. Я не говорил про волны, волны там третья или какая, но все-таки я думаю, что даже и второй этап таких санкций, целевых, целевых средств против э, тех, которые принимают решения, то, тоже далеко еще не исчерпаны. Как, как, убедить, как убедить европейские страны, которые действительно понесут какие-то потери в экономическом смысле, в том, что нужны серьезные санкции, которые действительно больно ударят по экономике России? Действительно ли достаточно ли прилагает усилий для того, чтобы убедить партнеров западных в этом смысле украинская дипломатия, на ваш взгляд? Ну я не буду сейчас критиковать. Усилия все делают то, что они могут, так как они могут. И хотелось бы, конечно, больше. Но тот факт, что сначала надо трезво оценить ситуацию, по-моему, не все это, не всем это так одинаково удается. Есть много еще иллюзий, что все-таки можно как бы так спокойно выйти на, на такой режим уже рабочий, а не военный. Хотелось бы это, это видеть, но все-таки нужны факты, нужны доказательства, все это надо распространять в международной арене, особенно в Объединенных Нациях, я вам скажу, тоже такой факт очень важен, это делать оперативно сразу. И может быть это тоже даст какой-то эффект, поскольку я думаю, что начало всего от, от того, что нет, нет адекватной оценки ситуации. Ну и господин Линкевич, поскольку вы были министром обороны э, Литвы, э, как вы считаете... Насколько обоснованно сейчас может быть вот этот план Б применения Украины, то есть ну, фактически эскалация вооруженного противостояния, задействование больших сил для подавления очагов сепаратистов, фактически российских наемников, мы об этом говорим. Насколько это будет с, с пониманием принято Европой, как вы считаете? Ну, когда было начало этой, этой террористической операции, это тоже были комментарии, как вы помните, и уже такое единое было мнение, что украинская сторона имеет и, и право, и даже долг защищать свою территорию, свой суверенитет. Кто же еще будет это делать, если не сама Украина, то э, те меры, которые будут считаться адекватными, которые будут считаться действительно необходимыми, они всегда будут иметь поддержку. И, конечно, нужно обязательно избегать жертв между, между, среди мирного населения. Конечно, когда военные военные события, очень трудно это делать. Очень трудно это делать, когда мы тоже знаем, что используются такие живые щиты и другие такие способы. Трудно их назвать как-то приемлемыми конечно же, военных. Даже во, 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 во время военных действий. Но все равно, все равно. Украина она имеет право защищать свой суверенитет и свою территориальную целостность. Ну и последний вопрос: как вы считаете, действительно ли есть вероятность некоторого раскола в средине Европейского Союза? Есть ли союзники очевидны у господина Путина в режима Путина сейчас в Европе? Ну, знаете, так расколом это не назову. Есть э, демократические организации разных мнений, э, они все легитимны, имеют право на существование. Несмотря на то, у кого это мнение, у большого государства или у маленького, это, это факт, это назвать расколом трудно. Есть разница, э, вот тем, разница в оценках, разница во мнениях, как я уже говорил, и нужно действительно более, как бы, настойчиво показывать эти факты. И нужно терпение, конечно, в этом деле. Но, с другой стороны, я думаю, что мы видим хотя бы, хотя бы мы, мы видим, что, что там делается, мы имеем тоже свои источники из Киева, из других, скажем, источников, и так, что мы можем делать такие выводы, но не всем это так сразу же становится понятным. Спасибо большое за участие в эфире и спасибо за вашу позицию и поддержку Украины. Мы это действительно ценим. Уже был у нас в эфире щойно министр закордонных справы Литовской Республики Линас Линкявичус.